Добрый день, друзья! Выпустили наших суматранских тигруль. Да, Акбар? Да, ты, кошки красивые такие, да? На зеленой травке. Теперь я вас вообще никого особо не найду. Хорошо только, если тут в тенечке. А там, наверное, вообще никого не видно. Да. Моськи полосатые, красивые. Ну, а побегать? А порезвиться? Ой, ветер какой. Сейчас пойдем глянем, где еще. Оп! Ой, привет! Привет! И я тебя люблю. Да, ты пришел? Ложись, четвертым будешь. Красивый такой, большой. И вообще не выглядите вы старыми никто. Эй, ау! Ну, мальчишки легли как на подбор. Ну, одна девочка затесалась. Эй! А побегать, а порезвиться? Нет? Еще ж не жарко, кто-то там в траве, смотрю, лежит. Сейчас глянь. Ох, ветер какой. Он кто-то. Эри, теперь вообще не увидишь. Где там кто издали? Кошки, вам так люди обрадовали, что вас показали. Что вы все в порядке, у вас все хорошо. Вольерчик открыт у них, то есть они могут заходить и в зимний домик. Сейчас пойдем тоже глянем, кто там еще есть. Да, я очень рада, что вы теперь на зеленой травке. И правильно, что подержали, пока трава вырастет, пока закончатся дожди. Иначе они бы превратили вольер в месиво буквально за пару дней. А так скажи. Вон еще кто-то пришел. Ну, зови остальных, зови. Давай, выгоняй, выгоняй их всех. Матрасы полосатые. Ты засматриваешься на соседних тигров, на мальчишек? Пошла. Ну. А-а-а! Эй, выходим. Я не успела на сам выпуск, но хочется же вас всех увидеть. Пойду там еще поснимаю. Долго можно ждать. Ну, а ты чего пришел? Не выходишь? Поплик выход. Пошли. Там трава высокая. Вон и подружайку свою бери. Да. Пошли на улицу. Пойдем. Тут мухи жужжат. Нехорошо снимать. Поджужжанием. Пойдем. Идите, идите. Тут птички щебечут. Красота. А там мухи. Эй. Тут вон акация, друзья. Красиво так. Сейчас рябиня зацвела. Они... Весь вольер вон в акации шикарный. Запах стоит. Трава. А, не знаю, как, друзья, у вас. Уже цветет, не цветет. А у нас вот пчелы жужжат, шмели. Смотрите, как ясно цветет. Белая акация и рябиня тоже цветет. В парке так все
То есть вот техническая как бы зона, да, но везде деревья, везде все чистенько, птички поют, все вольерчики, все ухоженное. Все зелено, все чистенько. Ну, не хотите, поехала, приду еще.